математика вокруг нас. Для чего уметь считать? Для того, чтобы понимать, сколько метров в километре и какая скорость ветра, глубину реки узнать, звезды в небе посчитать, сколько время на часах, сколько яблочек в садах, сколько стоит лимонад в магазине для ребят. Для чего уметь считать, чтобы все на свете знать, рассчитать все до минутки, что в себя вмещают сутки, сколько и чего сложить, чтобы легче было жить, прибавлять и вычитать, теоремы доказать, разделить и приумножить математика поможет.